Шумит ролик на дизеле. Попробую поменять подшипник. Стоит еще родной. Так, для того, чтобы снять ремень, нужно открутить вот это болтик один на генераторе. Снимается фишка отсюда. И генератор подается до упора в двигателя. Так, теперь, чтобы ослабить ролик, надо снять ремень. Не видно ничего. Нужно на самом ролике за вот этот болт, то есть ролик отвести аккуратно и снять с какого-нибудь шкива ремень. Но удобнее с кондиционера снимать. Вот отсюда. Сейчас я сниму. Все, вот снял ремень. То есть одной рукой нужно отводить ролик, а второй рукой потихоньку снимать ремень. Это чтобы он слез оттуда с ручейков. Теперь нужно открутить сам автомат. Тоже на 14 ключ. Вот здесь. Так, берется вот такой съемник. Ну, это для сайлентблока. Мне нужен, в общем, болт. Болт. Шайба. Сюда одеваем. Это обойма с переднего ступичного. Он как раз подходит по диаметру хорошо. Накрываем вот такой шайбой. Вот такую шайбу. Это проставка, чтобы много не крутить. Гайку и гаечку. И аккуратненько все это дело выпрессовываем. Вот он подшипничек. Сюда выпрессовывается. Выбивать нельзя, потому что можно что-нибудь погнуть. Нужно именно выпрессовывать. Соответственно, и обратно тоже запрессовывать. Ролик я, конечно, натяжитель буду менять. Полностью уже заказал. Но сейчас, так как он шумит, решил просто пока поменять подшипник. Поездить какое-то время, пока придет ролик. Ну, а менять вообще буду из-за чего? Потому что автомат уже немножко повредился. Видно, ремень вот ходит не по всей площади. То есть он обычно от края миллиметра 4, а сейчас уже миллиметров 10. То есть ремень сместился. И там кусочек ремня провисает при работе. А все почему? А все потому, что автомат еще родной, пробег 123. И видно вот здесь вот отслоение идет резины, то есть самого сайлентблока. Его немножечко выдавило, так сказать. То есть здесь, если зазор есть, то здесь его нету. Ну, как бы вот так, наверное, нагляднее видно, что он немного повернутый. То есть, ну, пока поездить надо какое-то время, пока придет новое. Сейчас праздники, идти будет дней 10-12. Поэтому на это время нужно что-то пока временное сделать. Так что пока что так. Так, вот теперь чуть-чуть направляем его туда. Используя медный молоточек с медными проставками, чтобы не бить металлом. Очень аккуратно направляется вовнутрь. Более-менее центруется. Для того, чтобы он при задавливании ровно пошел. Берется старый подшипник.
потому что на внутреннюю обойму давить нельзя. Если на нее давить, шарики начнут давить на внутреннюю канавку. И могут создать там небольшие углубления. Твердость хоть тут и хорошая, как бы. Ну, подшипники все, наверное, китайские. Не знаю, был у меня такой вот Крафт. Кстати, номер 203. И на обводном ролике тоже 203. А вот это, кстати, проставка вот становится вовнутрь прям хорошо. Если запрессовывать, то, можно сказать, под него прям сделано. С вазовского ступичного. Так, берем наставку, подшипник. И теперь будем давить только через него. Шайбу надо еще. Я буду давить вот через вот это. То есть она больше, по диаметру побольше, чем подшипник. Чтобы давила на наружную обойму. Вот так это все собирается. И задавлю. Так, получается вот такой бутерброд. То есть подшипник старый давит на новый. И через это все теперь закручиваем, садим на место. Неудобно будет снимать сейчас. Задавлю, потом покажу. Так, вот он, подшипник на месте. Пришлось там пару раз откручивать, поправлять его, чтобы он ровно шел. Сел на место. На свое. Еще раз повторяюсь, что бить, что выбивать, что забивать, все это нельзя. Иначе подшипник можно повредить. Выпрессовывать можно с внутренней обоймы. Тут в принципе все равно. Ну, к наружной не подберешься. А вот запрессовывать нужно только по наружке. С помощью выпрессованного старого. Потому что он как раз будет давить только на внешнюю обойму. За счет этого подшипник будет садиться туда, куда нужно. И как нужно. Без повреждений. Только запрессовывать. Никаких ударов. Соответственно, можно и помять сам ролик, металлическую часть. Конечно, подшипники сторонние, у них качество не очень. Они ходят плохо. Вот эти подшипники корейские. В районе 600 рублей он стоит. Подходит. Я себе заказывал на обводной ролик. Точно такой же. Он с черной манжетой идет. Подходит с акцента по ВИН-номеру гидроусилителя руля. Там он есть как запчасть. По-моему, на Солярисе в каталоге нету. Может быть, можно еще где-то поискать, не знаю. Ну, я, в общем, брал его. Он абсолютно один и тот же. Все надписи, маркировки, все соответствует. И он ходит. Я его поставил, уже на нем 1020, наверное, отъездил. Вообще нет никаких проблем. Не шумит, работает нормально. Поэтому лучше ставить вот такой. Ну, такого нету. Был такой. Пока это все равно на время. Потому что сам автомат уже поврежденный. Из-за вот этой отслоившейся резинки. Его нужно менять. Он заказанный. Вместе с ремнем. С новым. Когда придет, придется поменять его на новый. Пока должно хватить поездить. На эти там 10-12 дней. Все. И не забываем, вот здесь болт с левой резьбой. Откручивается в обратную сторону. Ну, как обычно, резьба в затяжку. Все собираю дальше, устанавливаю, потом сниму окончательное видео. Основной шум ушел, но из-за того, что ремень сдвинулся с ролика, он немного вылазит на стиль гидроусилителя. Из-за этого подслипывает. Если его поправить, немножко туда убрать, то слишком пропадает.
Так что автомат менять нужно однозначно, потому что ремень не центрованно себя ведет, наползает на боковую часть шкива гидроусилителя, из-за этого появляется свист неприятный. Пока времени надо подождать, когда придут запчасти. Пока придется поездить так. Потому что машина нужна каждый день. Всем счастливо. Сейчас слышно шелест такой, шуршание. Это из-за того, что ремень обработал такой жидкостью. Скрипеть как бы перестало. Появился просто шуршание. Жидкость такая легковатая. Она со временем проходит. Периодически обрабатываю ремень, чтобы он себя чувствовал нормально. И поэтому, наверное, он и проходил 120 тысяч. И он, в принципе, еще достаточно приличном состоянии. Все, всем пока.